Вот такого храпака он дает. Слышишь? Так, вы открываете, он... Попались! Это я вас проверял! Да я умер, все. Все, меня нет. Не смотрю. Он дает этот храп. Мы понимаем, что это пиздец. Играем, говорим свои реплики, подходим, пинаем вот так вот этот ящик, он чуть-чуть затихает. Мы продолжаем, да. Через пару минут он опять начинает храпеть. Мы говорим свои реплики, выясняем, как крыса, подходим, пинаем вот этот гроб очень по-тупому, но это помогает.